с вами Леголаз. Сегодня долгожданная вторая серия э -э Леголаз Критик. Ну и в общем я нашел канал пацанов или одного пацана, которые ну, снимают видео. В общем первое их видео, где они в общем рассказывают про свой канал. Ну и в общем посмотрим, что они нам предоставят. Итак, всем привет, да, дорогие, наши дорогие зрители. И это наш новый канал. Прежде чем говорить наши дорогие зрители, ты сначала убедись, что у тебя есть зрители. Но я сразу говорю, звук нормальной громкость нормальное качество. Ну, тоже. И да, На этом канале будем выпускать такие мини. Будем, мы, мы будем. И да, ну... Хорошо. Хорошо. Продолжим. Видеоблоги и игры из жизни игры разные. Из жизни игры разные. И когда вы... Если вы будете снимать видео, это не видеоблоги. Это летсплей. В общем, продолжаем. Это Бит, Миттлайнбит, Мортландед, разные игры. И разные игры, которые вы посоветуете нам в комментариях. Ребята, ну, только вы пишите те игры, которые уже вышли на ПК, а то у нас нет ни PlayStation, ни Xbox. Потом будет. Да. Будем снимать еще сколько летом. Смотрите. Ставьте лайки. Всем пока. До скорых встреч. Хорошо. Давайте посмотрим еще одно их видео. Да, конечно. Э -э да. Вот, э во-первых, э сделайте камеру, чтобы она, чтобы она смотрела на весь экран, а не так. И, -и во-вторых, э сделайте так, чтобы вас ветер он, такой не дул, звук был нормальный. Хотя бы наушники оденьте и будет. Ну, ладно, давайте продолжим. Входим в кончай этого парка. Так как вначале его, ну, в середине, там проходит, там очень шумно, шумно, но у нас там будет не шумно. И пройдет вот так вот, И это парк. Это парк. Отличный парк. Давайте дальше. Это у нас мостик. Всем привет, дорогие зрители. Это тот, кто снимает это. Оператор. Да. Всем привет! С вами тот, кто снимает это. А. Да, я больше не хочу это смотреть. Начнем вот с третьего, вот этого. Но мне кажется, тут тоже будет не очень. их видео смотреть нет Но я сейчас нажму на паузу и найду какой-нибудь другой канал а вы со мной увидите увидитесь через одну секунду ну и я продолжаю я нашел такого пацана у него 31 подписчиков подписчик да уж и у него одно единственное видео. Что делать, если не заходит на Кристалликс? Если что, Кристалликс это такой сервер Майнкрафта. Ну, да уж. Шесть месяцев назад он выпустил первое видео. 31 подписчик с таким видео. Ну, начнем. Все думают, как решить эту проблему. Ты, пожалуйста, не начинай вот с такой вкладки компьютер, а то получается некрасиво и э -э такая вкладка у компьютера, ну, не очень делается, и кстати, ну, не очень смотрится. Хотя бы вот на Кристаликса да, вот на этот сайт зайди и тут начинай. И... Я просто не понимаю, как, как так можно снимать хотя бы. Это кошка. Хотя бы немного качества Ну, во-первых, я вижу, что снимает через бандикам. Подождите, я сейчас разберусь с кошкой и к вам вернусь. Ну, я продолжаю. Сейчас не извините. Ну да, давайте продолжим. Вот видите, тут поменялось все. Там тут снизу будет написано, скачать клиент. Да, ну еще ванне тут будет нам регистрироваться или что-то типа этого. Не надо. Вы просто нацепились этим. Заходите. Пацан взял, показал это, и все видео закончено. Он э, даже не рассказал, что такое Кристалликс. Вот просто как зайти на Кристалликс? А вдруг это какой-нибудь интернет-магазин? И я вообще не понял, что ты говоришь. Почему? Вот интересный канал. Канал у него по-интересному называется Флай. Почему флай, я не понимаю. 69 просмотров. Хорошо. Сейчас перейдем на другой канал. А я пока нажму на паузу. Ну, я продолжаю. Тут такой немного популярный игрок. Ну, как игрок? Видеоблогер. У него 2000 подписчиков почти. Ну и посмотрим, какое у него видео. Да, ты скажешь, вы скажете, наверное, 2000 подписчиков. Зачем ты делаешь? Он же, наверное, опытный. Но у некоторых таких euh, ютуберов очень плохой микрофон, плохой голос. Ну и начнем. 55-я часть Hunger Games. Hunger Games это голодные игры. Ну, посмотрим. Канал у него называется Гусроб онлайн скилл игровой канал. А тут у него Данил почему-то. Логики немного не понимаю. Ну ладно продолжим. Ну вот такие заставки, это, конечно, круто. Ну продолжим. Ускоренное действие. Играет музыка. И разговариваю я не советую такие видео делать и мне такие видео вообще не нравятся я хочу посмотреть какой-нибудь всем привет ребят с вами данил мы продолжим играть посмотрим это Я перед просмотром моего эпичнейшего. Сразу же говорю, микрофон. Во-первых, во-вторых, э -э голос. Да. Микрофон получен. Посоветуйте вам канал. Вы найдете отличные ролики по голодным играм Skywars и Annihilation на Ребята, парень играют отлично на МКСГ, у офигенный скилл. я думаю, что он не достоин своих 50 подписчиков. Парень, ребята, играет очень чутко, прям вообще жестко, хорошо, поэтому, ребята, советую. В общем, приятного просмотра. Мне такие видео не нравятся тоже, хотя 2000 подписчиков, но нет. Сегодня мы осмотрели три, 3... я три или четыре канала осмотрел. Сейчас, скорее всего, смотрю четвертый, но это не факт. Зайду, например, на ее канал. Посмотрю любое видео. Например, это. Привет, меня зовут Настя. Привет, меня зовут Саша. И сегодня у нас челлендж Вот и мой маус челлендж. Переводишь что в моем рту. Я первая начну. Что в твоем рту? да. И, тогда... Но... Ну вот как бы мне тоже не нравятся некоторые видеоблогеры, они вот специально как-то я не знаю, как это объяснить, но, например, вот можно просто без ничего нормально снимать видео и не кривляться на камере и не говорить глупые вещи какие-то. Ну, но... хорошо, я не хочу. Я полностью не буду смотреть это видео. Ладно, давайте продолжим. Перемотаем.